севером. И краем северных сияний, я зоной вечной мерзлоты, землей свершений и дерзаний, землей надежды и мечты зовется север всяко разно. С материка бросаю взгляд иные, и сострить гораздо. А, это где в тулупах спят, к удобству по веревке ходят от городов больших вдали, и через каждый шаг находят в полуметра, ну, длинные рубли, готовы восклицать другие. Ах, север! Для бродяги рай, там первозданные стихии, и рыба плещет через край бесчисленных озер и речек. Но без ружья там никуда. Всегда имей запас картечи, иначе может быть беда. А звери там, разведут руками, медведи ходят у двора. Хоть в тундре нет страшней, между нами, если честно, комара. А третьим безразличен север. И не задумавшись всерьез, и в красоту его не верите, скажу. Край умерших грез у нас знакомый был когда-то, не помню точно, где-то там. Вернулся, не давали хату, да и зарплату маловато. Ну, в общем, север не потом. Зачем же, думает четвертый, не говоря, однако, вслух, ни бога не сторожась, ни черта, уходят за полярный круг. И не сообразив вначале, сколь тяжко за полярий труд, решая сходу, что медали там без разбору всем дают. Но на вопрос, кому из этих я знатоков принадлежал, когда на север уезжал, пока позвольте не ответить. Скажу лишь только, что с годами я понял много и узнал, что крепок вязкостью металл. А люди, мы крепки друзьями. Еще добавить я хочу, когда во Внуково торчу и все никак не улечу, я потихоньку напеваю, я улетаю, улетаю. Снег не тает, где ни один, поверьте, я такой. Где ни один, поверьте, я такой. Хоть мысли наши кому-то непонятен, кому-то дела нехороши. Мы не стираем скарбы белых пятен, зато стираем черные с души. Зато стираем черные с души. Оставляем центры и столицы, проспекты и высотные дома. Идем туда, где лето как зорница, и бесконечно длинная зима. И бесконечно длинная зима. Там чувства все понятны и знакомы, нет места для обманов и коварств. Там дружбу ставят выше всех законов, и спирт считают лучшим из лекарств, и спирт считают лучшим из лекарств. Там три сестры, любовь, надежда, вера, святой огонь поддерживают в нас. За все, что есть, там платят полной мерой, не оставляя что-то про запас, не оставляя что-то про запас. Мы молоды, а стало быть, до смерти уверены в бессмертии своем. Обид не копим, и еще поверьте, мы песен нелюбимых не поем. Мы песен нелюбимых не поем. Я снова улетаю, улетаю, на материк опять махнул рукой. И ждут меня, где долго снег не тает, где ни один, поверьте, я такой. И ни один, поверьте, я такой. Да. Разные были дороги людей на север и причин для перемены мест так много, что вряд ли справлюсь я один с их описанием. Но все же я постараюсь рассказать о двух или трех. Если сможет свою в них кто-нибудь узнать, я буду рад. И критик важный меня тогда не укорит. Начну с того, что мне однажды пришлось с друзьями говорить о разных разностях. Вначале мы говорили о делах, что наши мысли занимали. Потом немного о долгах. Долги едва ли не над всеми давлеет их немой укор. Но возвратимся к нашей теме долгам. Отдельный разговор. Мы за столом сидели трое. Над нами дым клубился роем, само собой была закуска для двух бутылок водки русской. И после третьей нараспашку и рты, и души
и рубашки. Один из нас был деревенский, откуда-то из-под Смоленска. Видать, без складности беседы он разговор повел про деда. Дед не достал до высших сфер, пахал и сеял, не с охотой, зато любил и знал охоту. Георгиевский кавалер, не полный пан, но два креста. Заслуга точно непроста. И дед ярился не шутейно, коль в заведении питейном кто-либо выражал сомнения в его геройском поведении. Усач, красавец, балагур. Немало деревенских дур он вывел в бабское сословие. Такое, значит, предисловие. Но годы чередой ушли, и дед все реже от земли мог отрываться для веселья и ненавидел земледелие. Мужиков бывает так, коль занят нелюбимым делом, дряхлеешь душой и телом, и остается что? Кабак. Наш друг был земледелец в деда, зато корешенку соседа мог обтрясти за полчаса, ну то и нам не чудеса. Пришла пора, оркестр ему сыграл «Прощание славянки», погоны, сапоги, портянки, шинель, как юбку у цыганки, ремень и разорвутые танки. И прапорщик в хмельном дыму, казармы запах, до сих пор он не терзает обоняние. Незабываемое знание, кто не служил, тем его кор. Припомни дедовы кресты, со службы друг наш был на ты. Служил не поздно и не рано, Вьетнама после, до Афгана. Ни в джунглях, ни в чужих песках, в веселых внутренних войсках, на вышке зоны, в Тулуне, и тем доволен был вполне. Решилось просто все, ей-ей. Когда к когорте дембелея ему примкнуть настало время, он оказался вместе с теми, кто, дабы раньше дембельнуться, решил на север мотануться и с кучей других солдат попал на горный комбинат. О доме мысли хотя вертелось, да не особо и хотелось. Деревня, слякоть, скотный двор. Кого привезти в такой набор? А с севера, с деньгой в кармане, соседок лица, как в тумане. И голос деда: внук, держись, деревня ночь не жить, а там, глядишь, попить, поесть, и говоришь, деньжата есть. И вот уже с тех самых святок на третий повело десяток, и старшей вредности весь комплект, а уезжать запала нет. К тому же еще скажи на милость, как все вокруг переменилось. Потребности в простом труде, как раньше, не видать нигде. Нужны юристы, программисты, бухгалтера, экономисты. И эти девки для досуга, не услыхала бы супруга. Пока работать силы есть, придется кантоваться здесь. Такие вот, ребята, планы. Давай еще по полстакана, за то, чтобы к пенсионной дате не оказаться на кровати, не в кресле черточка каталки и не трудью на катафалке. Тут можно сделать отступление. У нас питье не преступление, с друзьями выпить не беда. Конечно, нечем тут гордиться, но пьяный, может быть, проспится. Дурак не сможет никогда. Решив, что выпивка не горе, мы вспомнили о Боркнаборе. Тут автор должен уточнить, что от столицы тянет нить. От Чернышевского 16 на Севастопольскую 2, когда кружилась голова, и было лет едва за 20, и узел первый завязал он. У Ярославского вокзала оттуда потащил поток его на северо-восток. Москва, Новосибирск, Владивосток, стучат колеса, их маршрут далек. Вот Енисей встает нам на пути, и в Красноярске надо мне сойти. А где-то там, на севере Таймыр, за верстами тайги укрытый мир. Там тундра, шахты, сопки, рудники, и мне как раз дадут мужики. Забыть столицу просто так нельзя, остались там подружки и друзья. Я о прошлом много и грущу, друзей на риски новых отыщу. И встречу, пусть не первую любовь, переживу все, что оставил вновь. А кто не верит, Бог тому судья. Ведь все-таки лечу на север я, и вот меня встречает Алгель, и пусть в Москве за 3-9 земель шумят сады, и ландыши цветут. Я сразу понял, место мое тут. До встречи вам, друзья с материка, и
спешите, вспоминайте старика. А если захотите лишь посмотреть решитель мир, начните с полуострова Тайнер. А если посмотреть решите мир, давайте к нам на север, на Таймыр. Друзей экзотикой полярной я не завлек на край земли. Увы, и жанр эпистолярный они освоить не смогли, письма реже шли, а там и вовсе перестали ответов, видимо, не ждали. Но все как в песне, и друзья, и чувства новые явились. Уж как родные не сердились, теперь могу признаться, я вморожен крепко в этот край. Пусть климат здесь совсем не рай, не ходим под крылом у Бога, все против, от пурги до смога, но здесь живут не люди, черти. Вот вы мне на слово поверьте, пусть кто-то гнался за рублем, кого романтика манила, но держит здесь иная сила. Как мы ее ни назовем, выходит все не так немного. Да ты, дружок, того, ей-богу, диагноз ставит мне читатель. Я соглашаюсь с ним. Ну, кстати, прибавлю фразу к разговору. И вам диагноз этот впору. Уж позабыть бы впору. Набору молоденький чудак, не взяв билет обратно, подался на Таймыр, не зная, что бесплатно, лишь в мышеловках сыр. Не знал я, что бесплатно, лишь в мышеловках сыр. Закатов отгорело и весел отцвело, не одеяло грело, душевное тепло. Вопрос, когда обратно не кружит головы. Спасибо вам, ребята, за то, что рядом вы. Спасибо вам, ребята, за то, что рядом вы. За то, что ваши свечи в ночах еще горят, за наши с вами встречи, который год подряд, за наши с вами споры и поровну табак, за дружбу, без которой мне на земле никак. Был из тех, кто гнет, как калачи подковы. Мужик, короче, был здоровый. Так он сказал, не вру, ей-богу, я б кинул здешние места, на материк сыскав дорогу, но вот рыбалка там не та. А об охоте речи нету. Да ну, Европу эту. Я лучше скоротаю рек среди снегов, ручьев и рек, что тянут воды к океану. Хвалиться лишний раз не стану, но коли спросите, скажу, с чего? Ума не приложу, не нахожу себе я места, вот как на выдане невеста, когда поет вода весной. Не знаю, брат, ты что со мной. И ничего тогда не надо, прижаться бы щекой к прикладу и ждать, дрожать нетерпение, как чудо или наваждение, когда прочертит небо синий косяк гусей. Или гусы. Вот вам еще для песен нота «Весна, гусиная охота». Цеплеют куропатки, но погодите же, зверьё, возьму в двух стволах ружьё,
как врежу из обоих сразу, авось попаду в заразу. Конечно, лучше бы в гуся, да где проходит на выся, и не опустится на выстрел. На берегу у речки быстрой сидим без толк в третий день. На север ускакал олень, а нам на север нет уходу. Вода в реке закрыла броды, охота нам не удалась. Ай, нахрена она сдалась? Но так я думаю сейчас, а вдруг и гусь через час бурьбою налетят на нас, и мы откроем коронаду. Хоть одного подбить бы надо, пустыми возвращаться стыдно и даже несколько обидно. Так, хватит поминать про стыд, еще один косяк летит. Мы занимаем оборону, в стволах набыжились патроны, сустав срезается в курок. Ну погодите, дайте срок, мы не от скуки тут сидим, нам просто пусть необходим. Итог речам и тостам пылким. 4 выпитых бутылки, гора окурков на газете, еще с похмелья мысли в свете, мол, в жизни как-то все не так, и в самом деле сам дурак. Ну, жизнь, не пьяная разборка, и как бы ни бывало горько, вином обиды не зальешь, а протрезвеешь и поймешь. Не жалуйся, не ной, не охай, тебе дана твоя эпоха, твой крест нательный до конца неси, не теряй лица. Есть юг, есть север, есть столицы. Везде один закон – учиться. Куда б тебе ни кинул случай, не жди, что завтра будет лучше. Умей ценить и день, и час. Благодари, что есть сейчас. А было время, что тропою вело. На севера иной, и строем шли, а не толпою. Под хриплый лай собак конвоя все это было не со мной. Но и доселе есть приметы, которые не смоет лето. Крик теплохода в час рассвета, кусок колючки в тундре где-то вдруг пробивает брешь в сознании. Без вышек пулеметных, но плач этапов перелетных по осени натянет грусть. Ты не один, следом рвусь, и все никак не улетаю. И дальше стаж, как срок. Работа, дети, внуки, годы, автобусы, пароходы, домашний друг, телеэкран, граненый дедовский стакан и много разного добра. Картинка, правильно, стара, как жизнь от точки изначальной. Сойдемся в истине печальной, что в этом мире все пройдет не через час, не через год, но истоптав изрядно ноги, пора уже подбить итоги тому, что делал столько лет. И у меня сомнений нет, не всем понравился мой опус,
Но это мне, друзья, не фокус. Я озадачен был бы тем, когда понравился он всем. Засим, Аркадьевич, пора плить до своего двора. Быть может, выпадет нам вечер, тогда и вспомним эту встречу. Еще прибавлю, чуть подумав. Я вас люблю, ваш С. Наумов. Спасибо всем еще. И тебе, Серега. Спасибо большое.